Машдал, здравствуйте, мои дорогие друзья, с вами снова Лейла, и вы на канале Как-то так у Лейлы. Так, начала снимать, но решила все-таки этот ролик просто выпущу отдельно, потому что, много бывает разговоров, когда я снимаю, вроде бы рецепт, а у меня там много еще чего, и людям бывает неинтересно смотреть, и времени мало. Сегодня, значит, мы будем делать на ифтар. Я решила сделать сегодня такой тоже куриный день. Вчера была баранина, но я не снимала. Сегодня будет снова курица. Значит, на второй у меня первый суп, на второй курица по-арабски. Здесь я уже начала делать заготовочки такие. Ну, вот так вот, куриную грудку мы ее поделим напополам. Если она будет плотнее, то можно и на 3. Тут я даже на 3 кусочки разрезала, но мне показалось, что будет слишком тонко. И вот мы сделаем вот так вот. Разделим грудку. Как бы раскроем вот так вот, да? Ну и вот так вот. Все. Если немножко слишком много мяса, мы его просто снимем немножечко. Там обрезков много, и малое филе там обрезано. Это все пойдет на фарш. Если делать 3 кусочка, то было бы слишком тонко. Все. Теперь мы отобьем эти кусочки. Без большого фанатизма. Так, все, отбили. Так, это лишнее у меня, я не буду делать, потому что только что мне позвонили и сказали, что на ифтар 2 моих мальчиков дома не будет, поэтому лишнее им готовить не буду. Я не люблю курицу по-арабски в холодном виде, поэтому сделаем только сколько нам нужно. Теперь сегодня я решила немножко вымочить грудку в молоке, хотя я этого не всегда делаю так, но попробуем. Значит, время есть. Сейчас быстренько сюда столовую ложку вот такой вот адыгейской соли. Немножко куркумы. Как вы мне писали, куркума очень полезна. Многие добавляют даже в тесто. Я, правда, не добавляла в тесто. Обычно, если мне нужно, я добавляю домашнее яйцо. Черный перец. И красный перец. Курицу по-арабски мы часто готовили у нас в кафе, когда я работала. Но рецептов очень много, они разные, поэтому сегодня решила вот так вот. Ой, немножко пусть полежит. Можно в майонезе, если хотите немножко вымочить. Можно так. А я, в принципе, даже просто всолила немножко, перчила, солила, минуты 5 полежали, и потом готовила дальше. Ну, пока пусть стоит. Немножко пусть постоит, полчасика, наверное. Так, ну что, мои дорогие, теперь мы будем готовить мясо по-арабски, курицу по-арабски, вернее. Так, значит, я слила уже молоко. Это взбитых 2 яйца. Мы сейчас будем вот так вот обмакивать его сюда. Если хотите, можно в муке, а потом в панировке. Но я не буду сегодня в муке. Вот так вот в панировку.
поставила греть, разогревать уже сковороду с маслом. Ее нужно сначала немножечко обжарить, друзья. Пока буду складывать сюда. Так, друзья, у меня, по-моему, небольшая накладочка была с телефоном. Не знаю, снимала или нет. Короче, обжаривается наша грудка вот так вот с обоих сторон. Как видите, вот так вот. Перекладывается на противень. Сейчас там еще последние две у меня жарятся. Дальше смазываем майонезом. Так. Духовка уже у меня разогрета, значит. И минут на 20, на 15 разогретую духовку поставим. Сейчас еще дальше у нас. Очень вкусно получается. И, в принципе, недорого. Можно приготовить на праздничный стол, девочки, на Мархаш, на Уразу Байрам, на любой праздник, на любой встречают для гостей. Можно сделать ассорти тарелки. Такое вот, курицу по-арабски. Вместе с ней куриные люля можно положить. Так, и теперь кладем сыр. Так вот. Тут у меня немножко моцарелла и обычный наш российский сыр. Российский, голландский. Твердый сыр, короче, любой. Так вот. В принципе, готовится очень быстро, как я сказала, действительно, и недорого. На гарнир можно подать хоть что, картошку жареную, картошку пюре. Если дома готовите, потом по-деревенски картошку можно с ней приготовить. Просто вот запечь, я тоже сейчас майонезом, просто я не стала снимать, майонезом, специями намазала и поставила в духовку уже картошку, потому что картошка будет дольше печься. Потому что у нас скоро уже прозвучит азан. Так. Девочки, не пишите про перчатки, готовлю для себя, как вы поняли. То многие начинают писать. И теперь посыпаем грецким орехом. Перемолотым грецким орехом. Ну и вот духовка где-то уже разогрета на градусов 180. Как я сказала, минут на 15-20. Потому что грудка почти готова у нас, она обжарена. Все. И пока вот они готовятся, я буду делать что-то другое. Так, ну что, мои дорогие, вот такая вот курица по-арабски у нас получилась. Конечно, можно было бы украсить немножко покрасивее, но сегодня у меня
не было ничего. Можно положить листья салата. Ну, потом как-нибудь я, наверное, еще сниму, как можно это подавать. Очень вкусно. Сейчас я разрежу и покажу вам. Так, вот видите, курица очень сочная. Она прожарилась, готова уже. И очень вкусная. Сейчас попробую. Друзья, реально очень вкусная и сочная получилась. Ну и вот, друзья, это уже у меня готово блюдо, как бы вот показываю вам. Картошечка запеченная, как я сказала, с майонезом, с разными специями, с перчиком. И вот такая вот курица по-арабски. Очень вкусно получилось. Попробуйте. На ужин, на обед, как я сказала, на праздничный стол. Но это блюдо очень вкусно в горячем виде. Хотя у нас его ставят и в холодном виде, и на свадьбы ставят, и на праздники, как я сказала, на мархаж можно. Но вот если подавать в горячем виде, то ваши гости и ваши родные будут вам просто благодарны. Мы уже поели, ифтар у нас уже закончился. Мальчикам очень понравилось. Ну вот, как-то так. Просто было двое только дома, поэтому это уже лишнее. Ну, их можно разогреть в микроволновке немножечко. Ну, так что, скорее всего, я завтра и не буду готовить. Вот такая вот вам, мои хорошие, идея. Что приготовить на ифтар, что приготовить на ужин или на праздник. Если вам понравилось, поставьте лайк. Всех благ вам, друзья. Мира и благоденствия. Махна Аллаху Мерштахалч.